Всем привет, ребята! С вами я, Кирилл, и добро пожаловать на мое новое видео. Сегодня мы будем... Да, отстань! Сегодня мы будем снимать, как моя собака... Как моя собака будет кататься с горки. Она так смешно катается, еще может быть... Не знаю. Ну давайте. Так. Эй, блогер наш. Иди сюда. Иди сюда. Пошли. Все. Сейчас поставлю камеру. Да, стой. Видно? Ой. Да. Все, давай. Садись камеру, потом не уходи. Залезай. Давай, катайся. Так, ребята, сейчас догоняем ее. Где-то. Вон она. Ты что сделаешь? А? Ты легендарная собака. Это я падаю. Ты падаешь? Самое большое дерево. Среднее дерево. Самое большое на свете. Вообще. Так. Если вы хотите, чтобы мы с вами встретились, это Сочи, поселок Головинка. Мы живем вот в этом вот доме. Либо в этом красном большом доме, но я туда не советую идти. Нет, я в красном доме не живу. А где крыша большая, красная. Я где живу, вон там. Где дерево, и там уже там мой дом. Ну вот, видите? Вот. Но не сюда, а вон туда заходите. Сейчас я покажу. Вот сюда вот. С вами был я, Кирилл, и всем пока.